Сегодня, друзья, масленица на Петропавловке. Очень здорово. Народу много. Поели оладушек. Сейчас пройдем немножко самой крепости, самой церкви, собору. Здесь здорово, тепло. Сейчас покажем крест. Вот это с зайчиками. Красный и зеленый. Снежок небольшой. Привет, зайчик. Привет. Сейчас подходим к памятник Петру. Изготовленный, сделанный господин Шемякиным. Да, здорово на Петропавловке, друзья. Сейчас подойдем. Петруша, привет, Петруша, привет, привет, дорогой. Поздоровались с Петром, друзья, пошли дальше. Ну вот там вообще концерт. То вернемся за фото, должно быть готово. Шагаем, друзья, весело шагаем. Да, там что творится внизу. Ветра нет особого, шумов.
это за дела? Что за дела? Когда сегодня будет гореть эта большая масленица, мы будем поджигать вот такие маленькие с всеми своими проблемами и недугами. Что, нужно платить или что? Да. А сколько? 200 рублей. А и жить сжечь надо? Да, сегодня когда будет гореть эта большая. 150, да? 150 там. А здесь 200. Дорого. Мало. Значит, видите там? Да, обнимемся. С масленицей, друзья. И... Владимир Владимир Владимирович. О, отлично, хорошо. Слушайте, ну так здорово беседуем и с зимой, и с масленицей, и со всеми вами. Давайте поговорим немножко и со счастьем. Оно, бывает, заходит к нам периодически. Вот сегодня, мне кажется, его очень даже много пришло. Давайте, разговор со счастьем. Великолепная песня из знаменитого фильма. Иван Васильевич меняет что? Профессию. Счастье вдруг... В тишине постучала Бога в двери. Неужели ты ко мне верю и не верю? Падал снег, плыл рассвет, осень моросила. Сколько лет, столько лет. Скрипнула дверь, все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой, ради этой встречи с тобой. Несся где-то в заборя, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было. И пришло, и сбылось, и не жди ответа. Без тебя как жилось мне на свете этом? Тот, кто ждет, все снесет, как бы жизнь ни била. Лишь бы все, это все не напрасно было. Танцуют все! Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой, ради этой встречи с тобой. Но все где-то глаза болят, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, мне напрасно было. Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой, ради этой встречи с тобой. Я где-то у заморя, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было.
как дела? Это нормально. На YouTube попал, на YouTube. На YouTube нормально.